Сегодня будем играть в метель, прохождение главы 1, и буду подробно объяснять, как ее пройти. Сегодня работа немного Погнали. Тут у нас находится, вот мы спавнимся, и у нас вот здесь находится отмычка, мы ее забираем. Все, мы ее забрали, сейчас нам нужно будет сбежать. В данный момент нам сейчас нужно будет найти молоток, есть пах, но я его использовать сегодня не буду. Мы тут, вот этот шкафчик, мы ломаем тут стекло, забираем ключ. Мы забрали, ломаем этот ящик. Тут забираем мы пилка по металлу и нужно поскорее вернуться в клетку. провода изолентой. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из После клетки. этого у нас терминал этот работает. Теперь нам нужно будет ввести там пин-код. Пин-код у нас находится Показалось. Все, он ушел. Теперь сейчас мы можем ввести пин-код. Вот у нас пин-код тут. Тут у нас 4, тут у нас 6, тут у нас 1 и тут у нас 3. Нужно вводить вот так вот. То, что мы сперва ведем 4, мы должны ввести 6, потом 1, а потом уже 3. А то есть всего полное число 4, 4, 6, 1, 3. 4, 6, 3, 1. У каждого может быть разное число. Я не знаю, у кого как, но оно разное. Теперь мы можем пойти в вот эту вот комнату и можем тут ее тоже просмотреть. О, тут у нас находится рукоятка. Она нам нужна будет для вот этот зажим херни. Тоже... О, мы как раз получили двоичный ключ. Теперь мы можем отодвинуть раковину. Тут у нас лом находится, забираем. Лом нам уже не знаю, понадобится. И это для заклепки. Вот, мы убрали заклепки и получили часть Теперь что мы должны сделать? Теперь мы можем, в принципе, вот, у нас тут находится сверху вот эта фигня. Вот, отвертка, забираем. Продвигаем. У нас тут находится часть от кирки, вообще прекрасно. Мы можем... Вот, сейчас супер. Закрываем, чтобы маньяк не заметил. Так, закрыли, проверили, все на месте и так далее. Все, теперь можем говорить обратно. Готово. Готово. Теперь мы сейчас ждем и посмотрим, что у нас получится. Вот он пришел. Видимо, показалось. Да, ему, видимо, показалось. Так, ладно, погнали. Так как у нас теперь есть... кирка, нам в данный момент сейчас нужно будет найти еще плюс засов. А я толком и не знаю даже, где он находится. Конечно же, будет потом... Что это за шум? Суперово. Нам потом нужно будет найти засов. А я толком не знаю, где он. Я не знаю, где где засов. Я не знаю, где он. Где засов. Где мой засов? Так, короче, посмотрим, где засов. О, он нам сейчас что-то приносит. Я не знаю, что он приносит. Сейчас мы увидим. Открытие, конечно же, сделаем. Он нам принес болторез, да. Он нам принес болторез. Мы можем сейчас перекусить раковину, чтобы что-то здесь что не внутри так. раковины и убрать кислоту. Так. Видимо, показалось. Ему всегда, видимо, показалось. Так, забираем болторез. Активируем эту дверь, чтобы дверь открылась. Теперь мы можем посмотреть, что у нас здесь. А здесь у нас засов. Здесь у нас ничего, понятное дело. Так, сперва мы должны засунуть засов в дверь. Вот, мы засунем ее в дверь. Мы можем... Сейчас мы активируем тут 10-20, чтобы включить лифт. Вот, мы его включаем через терминал. Вот, мы заходим в терминал и включаем лифт. Нет. Все, мы сейчас закрыли дверь, чтобы маньяк не зашел, когда лифт поднимается. Можем опустить по приколу и так далее.
Нам вот этот рычаг нужен, чтобы опустить лифт. Тут у нас Макс. Да, есть такая пасхалка, можно сказать, если мы пройдем вторую главу, то есть поможем Максу сбежать, то он его тут больше может не будет. Вот, он уже сейчас должен выймать дверь. Вот, у нас тут мы его поставили, мы специально ой, мы туда поставили, мы сейчас опускаем. Тут мы должны взять место, выломаем. Он сейчас откроет. Вот, выломал дверь. Где ты, черт возьми? Мы сейчас идем сюда. Мы ее должны запомнить. Находится там цифра 4, первая цифра, вторая цифра. Находится она именно вот здесь. У нас 0. Это я говорю сразу, это я показываю для тех, кто еще не умеет играть в метель. Там я уже, да, голову я эту забрал, уже маску, то, что я уже проходил. Но я все равно покажу. Третья цифра у нас уже находится здесь. Или может это даже 5, наверное, я не знаю. Нет, у нас тут 6. То есть у нас 406 пароль от этой двери. Сейчас я покажу, от какой именно двери. Не от этой, от другой. Пароль от этой двери. Вот. У нас тут кодовый замок. Вот он находится. 326. Нет, у нас тут не такой пароль. У нас 406. А тут даже... Вот, 406. Все, мы активировали. У нас в вот этом месте, вот в этом месте находится маска. Но я ее уже, как я сказал, забрал. Ничего, тут дырка. Да, отсюда не заметишь. Ладно, так как мы уже забрали, мы сейчас можем пойти уже обратно вот сюда. Мы идем сейчас обратно сюда, и мы должны уже не идти прямо, а поворачивать сюда. Вот мы поворачиваем, попадаем сюда. У нас тут как раз лифт находится. Да, вода стекает сюда. Вот, тут у нас находится другая жертва. Мы можем либо пойти туда, туда пойти, либо мы можем спасти жертву. Но так... Хорошо. Все, мы уже, может быть, прошли эту главу. Следующая глава у нас будет либо завтра, либо послезавтра. Я не знаю. Посмотрим. Кому понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.